Всем привет! В сегодняшнем видео мы продолжим с вами разговаривать про мои самые ходовые цвета в акварели для портрета. И сегодня мы поговорим с вами про желтые. Если вам интересно, как выглядят мои самые любимые желтые оттенки, с чем я их мешаю и по какому принципу, то оставайтесь со мной и продолжайте смотреть. Итак, для начала я хотела бы сказать, что в принципе чистых желтых у меня практически нет. Все желтые, которые я использую, они в той или иной степени либо золотистые, либо имеют коричневый оттенок, либо даже уходят в зеленый. Здесь будет также несколько оттенков, которые на первый взгляд нельзя вообще отнести к желтым ни по каким признакам. Но я их включила также в это видео, потому что мешаю я и именно делаю замесы в работе по тому же принципу, что и с классическими желтыми. Также хочу отметить, конечно, что, как правило, для работы я выбираю один какой-то желтый, который в дальнейшем я использую на протяжении всей работы, и выбираю этот желтый с учетом того, какая передо мной стоит задача. То есть я стараюсь не вмешивать несколько желтых в одну работу. Опять же, для того, чтобы максимально чистая получалась работа и чтобы замесы были гармоничными. То есть, чтобы желтый присутствовал во всех замесах один. Это вообще, в принципе, один из самых основных способов работать в ограниченной палитре. Мне он нравится, я его считаю рабочим. Вы можете, конечно, использовать столько количества желтых, сколько вам нужно для своей работы. Итак, поехали. Первый цвет, который мы будем с вами выкрашивать, это новинка, это Рембрандт. Это вот такой прозрачный желтый, средний, на пигменте P-Yellow 128. Как я уже и сказала, да, все мои желтые, они мало относятся к классическим желтым. То есть даже если мы берем вот этот прозрачный желтый от Рембрандта, он в самом плотном слое все-таки больше золотистый. Цвет прозрачный, цвет очень хорошо дружит со всеми зелеными и синими, как, собственно, все желтые, да, в чистом виде. Мы, как правило, редко используем желтый в работах. Это либо какие-то объекты конкретно желтого цвета, либо все-таки замесы. Довольно такой хороший ходовой оттенок. Сам пигмент тоже имеет приятные свойства. Он среднеустойчивый, то есть в той или иной степени со временем он немножечко будет жухнуть. Но это не критично и, как правило, касается всех желтых. Все желтые имеют чаще всего среднюю светостойкость. Есть, конечно, исключения. Так, следующий цвет у нас Azo Yellow от Daniel Smith. На пигменте это бензимидазол P-Yellow 151. Вообще, что касается семейки бензимидазолонов, это очень удачные краски по своим свойствам и характеристикам. Они, как правило, насыщенные, звонкие, светостойкие, хорошо ведут себя в замесах и таким образом являются, можно так сказать, базисными оттенками в палитре. То есть можно всегда начальный желтый можно взять в бензимидазолонах. Если вы, например, не знаете, с какого начать, то можете включить в свой начальный желтый, например, Azo, либо следующий цвет, который я сейчас выкрашу. Это никель Azo Yellow на пигменте P-Yellow 150. Этот цвет уже гораздо более горчично-коричневый в плотном слое. Вот так он выглядит. И он более кислый. Потрясающий звонкий оттенок. Идеально в замесах с зелеными дает светящуюся на солнце зелень. Вообще очень люблю светящиеся золотые, потому что они основа всех солнечных моих портретов, и поэтому безумно их за это люблю. Он более прозрачный, чем предыдущий оттенок, и более динамичный в плане цвета. То есть в самом плотном слое это такой горчично-коричневый оттенок, в растяжке это прозрачный теплый оттенок желтого, уходящий в средний желтый. Следующий мой любимый золотистый это индийская желтая, она же индийская золотистая от Рембрандта P-Yellow 154, P-Orange 48 в составе. P-Yellow 154 тоже семейка бензимидазолонов. Очень красивая, звонкая, золотистая краска. По своим свойствам и характеристикам похожа на Гамбоджа, в некоторых марках она может называться. Также имеет в подтоне более коричневого плана цвет. Если сравнивать с предыдущей краской, то она не так плотно набирается в самом плотном слое.
и имеет более статичный золотой оттенок на протяжении всего пятна, то есть во всей растяжке более статичный цвет, не так выражен у нее градиент, но я ее тоже безумно люблю, она тоже прозрачная и дает менее кислую, звенящую такую зелень, если мы говорим про замесы с зелеными и синими, и отлично мешается именно в телесные оттенки, потому что, допустим, никель более кислый, и, соответственно, все замесы тоже получаются более кислыми, не всегда это уместно. Дальше, ауреолин, он же кобальт желтый, на самом деле здесь в составе P-Yellow 42, что по факту является прозрачным желтым оксидом, и при этом это не классический кобальт P-Yellow 40, потому что он даже отличается по своим свойствам. То есть если вы хотите взять ауреолин, то на P-Yellow 42 вы можете брать спокойно, он более приятный, имеет характеристики, более устойчивый. Тоже такой в плотном слое горчичный имеет оттенок, оно мне немножко отлежалось, поэтому чуть хуже набирается, но на самом деле она такая же прекрасная, золотистая. Она имеет чуть более охристый оттенок в своем как бы классическом таком понимании. И ауреолин у нас это Шинхан, тоже очень неплохой вариант базового желтого цвета. Переходим дальше. Дальше у нас будут желтые уже с оттенками. Азамитин Green Yellow на пигменте P-Yellow 129. Это самый яркий зелено-желтый оттенок, который просто потрясающе мешается с зелеными и синими, давая вибрирующую, очень солнечную, очень насыщенную зелень. В плотном слое он имеет более болотисто-горчичный оттенок, не самый красивый, если брать его локально, но в растяжке он дает потрясающий звонкий золотой с зеленым подтоном. И я считаю, что ботаники просто обязаны иметь вот этот цвет в своей палитре, потому что то, как насыщает цветом и солнцем зеленый и синий вот этот оттенок, на мой взгляд, это уникальная способность, и ни одна другая краска так именно не окисляет, не освещает зеленые и синие краски. И это у нас тоже Рембрандт, и тоже вышла она у нас совсем недавно. В новинках можете поискать. Ну, в принципе, во многих марках есть этот зелено-желтый. Просто смотрите, чтобы был P-Yellow 129 в составе, и тогда у вас будет именно та самая звенящая краска. Идем дальше. Дальше у нас будут желтые, которые по факту являются не совсем желтыми. То есть по пигментному составу это либо коричневые, либо вообще зеленые, либо белые даже. Но я их включила в это видео, потому что они у меня мешаются в работах по тому же принципу, что и желтые. И в целом иногда в некоторых видах работ я могу ими заменить желтые. Зависит, конечно, от колористической задачи, от гаммы в целом, да, то есть если это уместно, я могу ими заменить желтые. Оксид прозрачный, желтый от Daniel Smith. Пигмент у нас P-Yellow 42. Это такой же P-Yellow 42, как в ауреолине от Шинхан. Но вы увидите, что это совсем другой цвет. Он уже уходит больше в коричневый. И он гранулирует. То есть это такой теплый коричневый. В растяжке это уже даже не желтый, а все-таки больше такой бежево-коричневый оттенок. Как я и сказала, тоже люблю им иногда заменять желтый. Дальше, опять же, тоже далеко не с первого раза отнесешь эту краску к желтым. Это Gold Brown от Mijela. В плотном слое это больше рыжая краска. Но в составе также есть и желтый P-Yellow 65, и это Ганза. Его люблю использовать именно в замесах, потому что в растяжке он дает такой спокойный, теплый оттенок коричневого желтого цвета. Дальше гатит. Коричневая охра. По факту это уже коричневая история, но у меня не будет отдельного видео про коричневый, потому что их реально очень мало, это типа вот этот цвет, еще один максимум. Как вы уже знаете, коричневый я получаю замесами, и включила я его сюда, опять же, из-за своего желтого подтона и
из-за своей способности мешаться с другими красками. Это средний коричневый оттенок с желтым подтоном. Особенно хорошо это видно в плотном слое. В некоторых видах работ использую его вместо желтого. Когда, допустим, у нас идет очень сильно погруженный в тень портрет, только стоит учитывать то, что эта краска гранулирует. Это Дэниел Смит. Дальше. Этот цвет вообще очень тяжело отнести к желтым. И я понимаю, что сейчас вы скажете, да он скорее коричневый, зеленый, еще какой-то. Да, вы будете абсолютно правы. Умбра зеленоватая от Дэниел Смит. В плотном слое это землистый зелено-коричнево-желтый оттенок. В растяжке это спокойный такой средний-коричневый, холодный. Очень люблю ее как раз-таки тоже за подтон. Если взять вот так вот эти три краски, да, то в некотором смысле мы их можем отнести к коричневым, к рыжим и желтым, но все они с выраженным именно желтоватым подтоном. Идем дальше. Последние две краски, это вообще белила по факту, немножечко отличающиеся по цвету. Первый у нас будет Titanium Buff Rembrandt, тоже новинка. Это белила с желтым подтоном. Скорее оттенок можно отнести к молочным. В некоторых случаях люблю делать бархатные замесы телесного на его основе. Очень-очень ограниченно и очень умеренно. Также на основе этих белил Great Titanium от Дэниел Смит, тоже, кстати, новинка. Надо было, наверное, его сначала нанести, было бы логично. Но он чуть-чуть темнее, тоже серо-желтый оттенок. И как вы видите, опять же, если убрать плотность слоя, то в растяжке они все немножечко желтоватые. Ну и самое главное, с чем же всем это добро мешать. Я сейчас вам покажу самые свои любимые комбинации. Когда мы говорим про желтые, конечно, хочется сразу отметить зеленый и синий, но мне кажется, это довольно популярное сочетание, поэтому я не буду здесь упоминать этот вариант. К тому же он для меня, наоборот, самый менее популярный. В основном все свои желтые, золотистые и, как вы уже видели, коричнево-желтые, разбеленные с желтым подтоном я мешаю с двумя типами цветов. Это все холодные розовые, в данном случае у меня в качестве примера хинокридон роз маджента, это Рембрандт, и все фиолетовые, начиная от красно-фиолетовых каких-то, да, то есть лиловых, переходных между розовыми и фиолетовыми, и заканчивая плотными переленами, пурпурит, вот как вариант замеса с грануляцией. В общем, любые холодные розовые, фиолетовые, которые только вашей душе будет угодно. Итак, давайте покажу на примере с индийской золотой. Конечно же, начнем с нее, потому что для меня это самая любимая, наверное, золотистая из всех. Итак, индийская золотистая с холодной розовой, тоже Рембрандт. На самом деле холодный розовый имеется в виду любая розовая с синеватым подтоном в растяжке. Всегда очень легко посмотреть, холодный перед вами розовый или нет, расположить их рядом с синим и желтым и посмотреть, к какому лучше идет комбинация. То есть, если у вас лучшее сочетание идет с желтым, скорее всего, цвет теплый. Если сочетание идет с синим, то, скорее всего, цвет холодный. Но тут надо, конечно, смотреть индивидуально. Бывает так, что цвет вроде на нейтральной позиции, то есть он не теплый и не холодный, но когда вы начинаете смешивать, он очень четко показывает свой характер и в замесах более ярко проявляется. Итак, индийская золотистая с маджентой. Маджента, выраженный красивый холодный розовый оттенок. Мы получаем от красивого теплого рыжего оттенка до всевозможных телесных в растяжке. Ну, то есть чем больше желтого, соответственно, больше теплого подтона, тем больше розового, более в красный будет уходить наша смесь. На примере с красно-фиолетовыми, с лиловыми, со всеми, с оттенками, уходящими в синий по типу лаванды, тоже очень-очень красиво сочетается. Давайте для этого варианта возьмем, например, вот этот прозрачный оксид от Дэниел.
Как вы видите, логика похожая здесь, поэтому замесы тоже получаются похожими. В зависимости от того, насколько у вас глубокие изначальные оттенки, соответственно, будет более глубокая или более прозрачная смесь. То есть, если условно мы возьмем максимально прозрачный оттенок желтого и максимально прозрачный оттенок розового, или даже, допустим, разбеленный розовый по типу Роуз у Рембрандта, то мы получим еще более мягкий, подобный оттенок рыжо-телесного плана. Ну и, конечно, стоит понимать, что в плотном слое это все-таки будет более оранжевый вариант, и в растяжке это будет нечто более телесное. Ну и давайте на примере с Grey Titanium от Daniel покажу вам, и давайте еще возьмем умбру, чтобы уж у нас сложилась полная картинка, покажу вам другие вариации этих замесов, и вы поймете также логику. Давайте смешаем, например, с пурпуритом. Пурпурит — это гранулирующая краска, поэтому замес будет неоднородным, но будет это тоже красивое. Пурпурит. И вот такой красивый замес мы получаем. Два варианта абсолютно спокойных оттенков, поэтому и цвет тоже получается такой глухой, холодный, телесный, где-то в полутенях, может быть, будет уместен на холодном типе кожи. Соответственно, если мы возьмем более звонкий вариант розового цвета, да, если мы возьмем, например, хинокридон маджента, то у нас, соответственно, будет более насыщенный оттенок. И умбру мы можем смешать с переленом, например. Вот наша умбра. Перелен — это уже семейство бордовых, это гораздо более глубокий оттенок фиолетового. Перелен. И, соответственно, опять же мы получаем интересный такой коричнево-лиловый оттенок, который тоже выступает как телесный, но только уже может быть оттенком тени, допустим. Ну и вариации, многообразие таких сочетаний может быть просто бесконечным, соответственно, даже к одному желтому подмешивая какие-то разные варианты фиолетовых и холодных розовых, вы получаете совершенно разные оттенки. А если вы будете менять, соответственно, основной цвет, то бишь желтый, то вы, опять же, удваиваете многообразие различных сочетаний и потрясающих, красивых, уникальных цветов. Надеюсь, это видео было для вас интересным и полезным. Может быть, вы узнали что-то новенькое сегодня. Обязательно поддержите это видео, и тогда мы сделаем видео в данной серии по другим цветам. Буду безумно признательна за вашу подписку, поддержку любым способом. Большое спасибо, что досмотрели до конца, и пока!